В ефірі вечірня кава, і я її ведуча Ірина Вікторова, Вітаю! І Якщо ти хочеш досягти всього, то повинен перейти на новий рівень життя. Наголошую з сьогоднішньої програми, які ж випробування припали на його долю, і якого етапу він досяг у своєму житті. Давайте з'ясуємо, до нашої студії завітав засновник музею уфології, біолог, музикант, художник, бард Ігор Березюк. Народився 28 травня 1962 року в селищі Меленки Володимирської області. З дитинства захоплювався природознавчими науками. Згодом закінчив біологічний факультет Харківського національного університету імені Каразіна. З відкритим і щирим серцем ігор завжди готовий до героїчних вчинків. Вперше закохався у дитячому садочку у 25 років, щоб довести коханій дівчині свою мужність, стрибнув у людяну ополонку. Відтоді серйозно почав займатися загартовуванням. Завдяки ідеї і фінансовій підтримці директора харківського планетарію Галини Железняк у 2008 році Ігор Березюк заснував у приміщенні планетарію музей уфології. Сам за допомогою підручних засобів конструював моделі ракет, інопланетян, космонавтів. Найбільша модель Евереста, що знаходиться у музеї альпінізму, також зроблена руками Ігоря. Він пише картини, вірші, співає авторські пісні як під час власних концертів, так і в компанії друзів. Вірить у власну удачу, адже ті події, що припали на його долю, доводять, що це було випробування, з якого він вийшов переможцем. Дотримується східної філософії і вважає, що не можна чіплятися за минуле. Ігор, я привітую вас. Програм кава». добрий вечір. Добрый вечер. Откровенно хочу сказать, что я немножко выучила вашу биографию, знаю о том, что вы учились в нашем Харьковском университете государственном, да, на биологическом факультете, правда это? Да. Вот, вы знаете, э, вот какой вопрос у меня возник. Также я узнала о том, что вы были подводником, то есть вы занимались их теологией, да, на Черном море и северно Ледовитом океане, и э, опускались на глубину 350 метров. Вот тогда такой вопрос, почему вы прервали свою подводную деятельность и занялись очень активно наземной. Что сподвигнуло вас к этому? Вы знаете, в детстве я очень любил природу. Вот благодаря отцу он вообще какой-то вот тонкий особенный контакт у него с природой. Собака не пройдет мимо, чтобы он не поздоровался. Вот сейчас ему 85, он всегда там выходит к реке, берет для своих друзей там, косточку вот подкормить зимой и вот это наверное у меня от отца но все проходит и ведет дальше вот. и э, дальше это проблема экологии это проблема э, защиты ну, для меня вот природа остается и эта природа уже она социализирована это мои песни это творчество я выступал в крыму против крымской атомной станции с гитарой вот. и вот как то вот меня это все то есть, я, я считаю, я продолжаю этим заниматься, но уже по-другому. По так вы считаете, что все-таки отец вас натолкнул на выбор вашей да. профессии вот своим личным примером, да? Его... Вот любовь к природе и животным. Да, да, он очень тонкий человек. А кто человек. он по был? Да? Он военный человек, он военный да. человек, и вот... Э... С морским флотом никакого отношения у него? Нет, нет, нет. Вот. ну... Это отдельное кино про моего отца. И для меня это потрясающий пример силы э, духа и любви к природе, вот, справедливости. Так что. Скажите, я хотела бы все равно вернуться к началу вашей деятельности, их теологии. Скажите, может быть, были очень опасные какие-то приключения, если это можно назвать приключением, или события, которые перевернули в корни ваши отношения к той деятельности, которой вы занимались? Ведь все-таки это действительно очень опасно, опускаться на глубину, прежде всего, для своей жизни. Ну, это как для маленьких детей, то, что опасно, оно и притягивает. Другие. Вот костер, какие-то темные комнаты, такие истории. Вот дети, я помню, собирались... И рассказывали эти страшные истории. Наверное, глубина и вообще вся жизнь, да, она проникновение в тайну, проникновение, преодоление страха. Вот. И, наверное, это нормальная человеческая природа идти в неизвестное и, в общем-то, преодолевать свои страхи. А ну, с чем вы работали? Познания. На каких-то аппаратах вы работали? Аппараты типа «Тетис» на Северном море у меня вообще институт, с которым я работал, Керченский институт. Я родился в России, вырос на Украине. Владимирской Да, и вот пять лет жил в Крыму. Работал я ведомой романтикой, романтикой Кусто на в который по Черному морю. Ну, там 200 метров всего шельф, мы погружались там до 100 метров. Вот. А на Северном Ледовитом э, в Южные моря меня не выпустили, потому что я, наверное, был опасен. Потому что выступал с гитарой против Крымской атомной станции. Это бурный концы, конец 80 вот. и, э, в 80-х. И, в общем-то, ну, вот работал. И была авария в Северном Ледовитом на глубине 350 метров. Натолкнулись на подводную скалу. Вот. И, в общем, такие экстримы, они... Они, конечно, когда хорошо заканчиваются, то прекрасно вспоминать, там осознание идет. Я думаю, что... Вы пересмотрели, да, свою Да, ну, просто, просто, просто давайте я вам спою что-нибудь в этом плане. Вот как раз песня, она эмоционально окрашивает. Тут э, вы мой... Без слов, как говорится, да. с музыкой. и это посвящение моим друзьям-альпинистам, вот, и э, в ней, наверное, э, вот как раз на этот счет... Запомни, малыш, это навсегда твоя звезда всегда впереди. Все пути ведут туда, и только надо, малыш, идти. А если трудно тебе споет охрипшим голосом альпинист о том, что очень. Говорит лёд, а горизонт удивительно чист. Пора, малыш, раздавать долги, А их хватает как на грех. Попробуй сам себе помоги, И, может быть, вытащишь нас всех. И пусть тебя, малыш, хранит Твоя пропащая звезда. Другого просто нет пути, Заполни это навсегда. Не верь отщай, не верь! не обещай и не проси, И уж попробуй сам теперь по краю пропасти пройти. А если трудно тебе споет охрипшим голосом альпинист, О том, что очень коварен лед, А горизонт удивительно чист. Браво. Позвольте тогда спрошу, ваши друзья, мы с ними общались, они говорили, что вы не альпинисты и, в общем-то, гор не видели. Это правда? Ну, я сам ходил по Кавказу, по Карпатам с другом, потом по Крыму, вот. Но вот, наверное, в этом мой горный опыт заканчивается. Но Вообще, вообще я, я, знаете, я считаю, что Мои друзья, мое богатство И вот, вот главная, наверное, причастность Ко всему, что происходит Это через сопереживание Вы вот. знаете, ну, вы то... настолько хорошо сопереживаете И очень внимательно слушаете Повествования других, что это можете выразить В своем творчестве Я бы хотела обратиться к нашему экрану и, и послушать одно интервью С одним из ваших друзей Что он нам расскажет, я думаю, вам будет любопытно Когда он рисовал гору он ну, мы познакомились, там уже давно общались, он говорит, я хочу нарисовать горы, и вот он эту картину, ну как бы вымучивал очень долго, наверное полгода, и ее как бы отставлял, потом опять возвращался к ней, и мы много говорили об альпинизме, хотя он в горах как бы ни разу не был, ну вот он вот все наши беседы, рассказы мои потом воплотились в этой картине, и она даже стала узнаваемой и очень похожей на как бы, реальный горный объект. Да. Что я на сказал, что я не был в горах, но я был на Кавказе, Азербайджан, Армения, Даш-Салахин, Раздан, Сахнадзор. Вот. Мы, это вообще была такая авантюра со Сдельником Клеточкой, с Чехом. Мы, я тогда еще дворником поработал в студенчестве, и мы на аэрофлоте интурист такой, мы прошлись от Тбилиси, Тбилисо до а, Еревана. На попутках ночевали в ущельях, в этих пещерах с летучими мышами, и там чудом остались живы вот, ну, студенты. Вот. И, в общем-то, конечно, в тех горах Евроэст и, и гималаи это для меня остается большой перспективой. Триває вечерня кава. Її з сьогоднішньої програми вже близько 40 років не вживає ліків. Він не хворіє. Або ж винайшов інший спосіб одужання? Давайте його спитаємо. До нашої студії завітав поет, художник, музикант Ігор Березюк. Ви давно займаєтесь йогою? Холодовою. Получається, да? ну, по Іванову я так читав недавно 26 шість Я починав, ще в Кірчі. А от у мене друг, який зараз поїхав на Кайлас. Сергей Сатьяван, можно посмотреть в интернете. Вот я с ним 10 лет общаюсь, опять-таки это вот и Порфирий Корнеевич Иванов, его путь вывел меня на какие-то более серьезные такие упражнения. И, вы к этому тоже нужно было прийти? Как вы к этому пришли? Ну, я думаю, что это тот экстрим, который тоже... И, в общем-то, здоровье – это тоже не последний момент. Это средства для достижения цели. А давайте вспомним вот. еще раз с Геной Копейкой еще один эпизод да, того, да, да. как вы закаляетесь. Да, я. Любопытно, может вы его прекрасно помните тоже. Были интересные в, случаи, например, мы как-то в декабре месяце поехали с нашим общим другом Йогом на водохранилище. Вода была очень холодная, плавали льдины. Ну понятно, сатьяван он человек опытный, он 40 минут плавал в ледяной воде, но при этом Игорь тоже решил себя испытать. Он 5 или 10 минут выдержал в этой ледяной воде, он вышел, его колотило всего, но он как бы себя преодолел, он это смог сделать. И потом дальше занимался закаливанием. Игорь, пройдя этот период, сколько вы уже можете находиться в ледяной воде? Минут? Ну, я вам скажу, что закалка тренировка, как говорил Порфирий Корневич, это не имеет пределу. Вот, то есть я понял, что как в спорте, как во всем, любом деле, ты начинаешь этим заниматься. Режим нужен, вот, да? То есть? есть сначала прыгаешь на полметра, потом по сантиметру прибавляешь, смотришь через год уже на 3 метра легко. Вот, то есть вместе с, с Атьяваном я провел 27 минут в проруби. 27? Вот. Да, это результат... Вот, ну, в три года по его методике. как это отражается на организме. Ну, вот первое ощущение, я имею в виду на следующий день. Э ждут, когда... Но ведь это стресс все равно ну, для организма. Э если испугаешься, как сказал учитель, <с> то помрешь. А если с молитвой спокойно, то. Вы yeah. поэт-музыкант, э, yeah. кроме того, вы еще и художник. А вот на, в творчестве художественном вы вот переносите вот эту гармонию в вашу внутреннюю на полотно, на тот же самый батик? За мри, святая Божий вырий, Моя душа ростана на весне. Луна и нить, мов песня соловина, Що вылетает в зоряні не святы, То я любовь. Такая Божа ласка, Що кожна мить насичує життя і все звучить, як серця твого частка, і не піде ніколи в небуття, я повернусь, усміхнений дощами, я закружляю осінь золоту, я все віддам, палаючи свічами за ту любов, єдину. І святу, і усміхнеться небо ти кохана, і в тому Божа ласка, що крила, несуть тебе крізь зоряні брами, піснями волі світла і добра за обрій мрій, за обрій мрій, за обрій мрій. Я тогда добавлю, в нашем Харьковском планетарии регулярно, я так понимаю, проходят ваши концерты. Ну, в общем-то, да, пару раз в год точно проходят. Если мы говорим о планетарии, вспоминаю, давайте поговорим о том, что в 2008 году вы в стенах планетария организовали и создали музей, музей уфологии, да? Да, было такое дело. Кто вам помогал, кто был вашим участником? У нас уникальнейший музей, и я так склоняюсь к тому, что вот этот космос, который внутри нас и который отражение всего реального космоса, он таки наполнен жизнью, как говорил Циолковский, Чижевский, выдающиеся умы нашего, нашей цивилизации, космисты что он бурлит жизнью, есть цивилизации, я уверен, вышестоящие, и которые, в общем-то, как все в природе, взаимосвязаны. Они в какой-то степени наблюдают за нами и, может быть, даже руководят. Вот. То есть я думаю, что каждый обращается к своим учителям, наши молитвы, наши, в общем-то. Они продолжаются. Мы большие антенны, которые наши вибрации улетают далеко. Хорошо, давайте продолжим. Как вы создали музей? Кто, вы говорите, что это невероятное ну, вот и хотя бы в нескольких не, словах. Это, это да, это самая невероятная история. И мне приснился сон. Вот я после Марии Океанов выступал в метро года три. Вот. Потом я в 90 в пятом году я женился и, в общем, жена мне тогда запретила. Вот я уже потом выступал в филармонии Харьковской вот за 15 лет такой путь пройден. Вот и, в общем-то, я сейчас как бы подвожу итоги. Вот одна из первых самых первых передач про мое творчество было на орионе сделано еще в 93 году вот так вот. Я хочу выразить всем, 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 вот пользуясь таким случаем, большую, большую признательность, благодарность вот, за то, что это, эти встречи были. Сейчас у меня остается в жизни самое ценное. Это мои друзья, это мои любимые друзья. Я не одинок. И весь мир со мной, моя любовь со мной. И творчество. Творчество это как подарок а, моим любимым людям. То, кстати, когда была авария на подводной лодке, то тогда я осознал, что вот сейчас вот реально может наступить а, конец. И... Так это, вот после этой аварии вы попали в реанимацию, да? Ы? Нет, это уже а entonces... отдельная история. Время <laughs> не позволяет. Вот приходите на концерт 1 ноября. А, я думаю, что это будет интересно в планетарии. Я там все подробнее расскажу, да. да. Ви дивитесь вечірню каву. Кохання це стимул, який допомагає подолати перепони і життєві труднощі. Наголошую сьогоднішньої програми уфолог, біолог, музикант, художник і поет Ігор Березюк. Зустрічайте. Ви вспомнили сьогодні друзів, вот только жто і вспомнили 95-й род. Якщо да. я не ошибаюсь, дві п'ятому році вийшов перший ваш збірник стихотворень. Да, сам изда такой. И... Вот. А я хочу предоставить слово еще одному вашему другу Сергею. Вот э, с вопросом: кто вы такой, пусть он выразит свою точку зрения. Давайте послушаем. Да, интересно. Что Игорь Березюк это чистый дух это воплощение духа на земле. Вот он имеет право, у него очень глубокие мудрые стихи и он имеет на них право на некоторую эпатажность, и на некотор... он смотрит как бы с высоты на этот мир, и имеет на это право, потому что он живет так каждый день, каждый час, его жизнь направлена на творчество, и только творчество. Серега великолепен. Вы знаете, я вспоминаю в таких случаях Льва Толстого, который сказал, это я, наверное, так для себя объясняю, себя последние 20-30 лет. Вот. В общем-то, поймал его где-то фразу. Человек – суть его противоречия. Вот. И у дурака маленькие дурацкие противоречия. Вот. мне мня мню вот такого плана. А у гения они глобальные, они необъяснимые, он такой противоречивый. Вот. И, в общем-то, наверное, я... Ну, вы согласны с Сергеем о том, что он говорит? А, ну, если так на Бирюзика, я смотрю тоже, иногда мне он очень даже Иногда э, нам нужен хороший совет и э, совет с содержанием. Мы э, пообщались еще с одной вашей знакомой, хорошей, со Светланой. Вы часто с ней сотрудничаете и э, задали ей несколько вопросов. Давайте ее послушаем. Вот оказывается, что она пользуется вашими советами. А какими именно? Вот она вспомнила один случай. Давайте вспомним вместе. Вы знаете, у меня когда-то была с ним встреча, вот когда вспоминаешь, какие события были связаны с человеком, то с Игорем это связаны не события, хотя мы встречаемся раз в полгода, раз в году, при том именно в то время и в том месте, где мне это нужно, может быть, и ему это нужно. И вот мы с ним встретились по поводу вопроса о душе на центральном рынке как-то. Ну, обычно о чем люди разговаривают на рынке? Продукты подорожали, жизнь стала плохо. А мы с Игорем говорили совершенно на другую тему. Я к нему обращаюсь, какое-то у меня было смятение такое душевное немножко. Я говорю, Игорь, ну, вот как, ну вот как этот свет не потерять или как его в себе найти. Вот такое ощущение, что гаснет лампочка внутри тебя. И он мне очень хорошие слова сказал. Я их, наверное, запомню на всю жизнь. Он мне сказал, Света, общайся с теми людьми, в ком это есть. Это правильно. И потом еще привел пример, зная, что я занимаюсь камнями, и будет такая метафора хорошая о камнях. Он говорит, у тебя в руках яшмы. А для того, чтобы получить бриллианты... Ты должна избавиться от этой яшмы, выброси ее, и тогда у тебя в руках окажутся бриллианты. Конечно, света это это свет. Вот я каждый раз так радуюсь, вот просто без слов, когда я встречаю ее, это потрясающе. Я вообще, я, я богат своими друзьями. Если э, выбрасывать э, яшму, потом бриллианты, чтобы обрести нечто большее всегда, всегда приходится освобождать, всегда приходится, э, если ты идешь своим путем, то э, неизбежно ты получаешь а для того чтобы получить еще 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 и на самом деле остается потом одна душа когда мы рождаемся мы получаем родителей когда мы получаем любимых людей мы получаем а потом родители уходят потом уходят люди близкие уходят и само тело уходит и спрашиваться зачем это все надо но любовь остается и я это чувствую и я это чувствовал когда действительно от меня уходили мои бриллианты, когда уходили, уходили в общем-то, близкие люди. Поэтому мы держимся. – Скажите, кто вас сегодня в вашей жизни поддерживает? Кто ваша опора? Вы кто знаете, разделяет ваши взгляды? – Ну, безусловно, Березюк. <свят> Их вообще как минимум четыре. <свят> вот. Березюка во мне, я ощущаю, это, это Березюк-слушатель, Зритель, березюк сценарист, березюк режиссер и березюк актер. Вот Понял? если говорить о цели, вот я вижу да. сегодня на вас орден. Несколько слов о нем, пожалуйста. Это тоже одна из достижений вашей цели. Какая Да, я, я похвастаюсь. Я, и, и вот и у меня действительно, я чувствую, что именно эта медаль, она заслужена. Вот как-то так. И э, это медаль имени Поповича от Ассоциации музеев космонавтики. Вот, и э, НКО, Аэрокосмическое общество Украины э, выписало мне эту медаль за музей, который я э, сотворил э, в Харькове, в планетарии. Всех приглашаю. Потрясающий музей получился. И вы знаете, это независимое киевское агентство выстроило рейтинги музеев космонавтики, и наш музей Харьковский попал в топ-пятерку лучших музеев. Я тут ни при чем. Но вы все равно вот. скажите о том, что там, в, в этом музее, находятся рейтинга. ваши работы. Да, из 50 работ больших, которые там находятся, инсталляции, там глобусы, вот, там 45 сделаны моими руками. Вот, я реально вот, говорю то, что есть. И это, это вот каждый раз, когда там подходит какая-то ситуация, я думаю, в, в этой жизни я смог это сделать, и, наверное, это останется. Спасибо вам большое, Игорь, сегодня на память о нашей встрече примите от корпорации «Бисквитчика» отпечатки нивы Чернякова. Я желаю себе. вам прекрасных спасибо, творческих спасибо, концертов. Спасибо. Я желаю спасибо. новых работ. Я желаю плодотворных трудов э, э, в музее, безусловно. Кругосветных путешествий, только интересных, с благополучным возвращением назад, чтобы мы опять вас пригласили к нам в студию, и вы нам могли рассказать новые свои какие-то истории. Спасибо вам большое, успехов вам во всем. Взаимно, благодарю. Благодарю всех. Благодарю. Это праздник. Это любовь. Спасибо.